Ну, покатили. Вот такой мой город. Как говорится, можно завернуть за угол и уже окажешься в деревне. Сейчас мы как раз завернем за угол и скоро окажемся в городе. А потом опять свернем за угол и снова окажемся в деревне. Интересный город. Я спускаюсь с одного холма, впереди вы видите другой холм. И вот мы на вершине того самого холма, который видели издалека. Бродвей. Город. Еду по дороге, потому что скоро мне нужно поворачивать будет влево. Замечательную музыку написал Джеди Мармит. И вот мы едем вниз. Кто там впереди? Кто это? Ага, Саня! Привет, Саня! Погнали кататься. И вот мы едем по некоторой деревенской местности. Всем привет, друзья! Меня зовут Супат, я художник граффити. Саня тоже передает вам большой привет. Вот такой тут мостик, тоненький, но очень важный. Катим дальше. Сейчас будет интересно. Саня приготовился. Смотрите, какая у него палка. Какие злые псы, ух, отогнали. Катим дальше. А вот и стенка, сейчас сделаю флоп. Буду делать флоп касп, первая буква английская си. Уже готово. Флоп делаю в одну линию. Угадали, что за буква? Правильно, прописная буква «Эй». Сразу продумываю, как будет идти линия. Буква «С». Флоп придумываю сразу на ходу. Буква P. Сейчас увидите. Вот так. Ну и пару капелек. А теперь прозрачная пружинная заливка. С этого же универсального кэпа. Контур выполняю с Нью-Йорк Фэт Кэпа. Контуры букв уже становятся более четкими. Сейчас весна, птицы поют, здорово.
делаю тень флопа. Предположил, что свет падает на буквы слева, чуть-чуть сверху. То есть тень делаю уже справа. А вот и сами блики света. Бликами я подчеркиваю основные признаки букв, ну, которые хочется именно выделить. Вот вы видите флоп более выразительный. В конце фильма будет фотография флопа с прямого ракурса, и вы сможете его рассмотреть на стоп-кадре. Поехали дальше. Нужно выбраться в город. Замечательная музыка от Джеди Мармит. Друзья, подписывайтесь на канал Супат Жизнь с граффити, ставьте лайки, пишите комментарии, делайте репосты, приглашайте друзей. Всем желаю приятного просмотра, и мне пора возвращаться к семье. Увидимся, пока-пока.